Сейчас мы познакомим вас с собакой, у которой э, достаточно грустная история. Люся прожила всю свою сознательную жизнь э, на определенном предприятии, но сменилось начальство, и новому начальнику совершенно пришлись не по душе собаки, которые жили на подведомственной ему территории. И он устроил на них охоту. Работники очень переживали за своих собак, как могли спасали их, и один из работников пришел к нам в приют вместе с Люсей и просил нас, чтобы мы ее приютили. Таким образом, Люся оказалась у нас. Мы спасли ее. Люся 4 года. Она стерилизована, привита и здорова. По характеру это нежная, трогательная, воспитанная и очень умная собака. Мужчина, который нам ее привел, он рассказал, что вот всех собак, которые там живут, она у них самая умная, они ее очень до безумия любили. Она когда кушать хотела, она брала миску и приносила ее, показывала, что дайте поесть. Несмотря на то, что Люся всю жизнь прожила на улице, она очень привязана к людям. Нашей Люсе очень нужен человек. Люся очень доверяет людям. Наша Люся – настоящая собака компаньон.